Данный мангал распаковывается полностью, комплектовывается. Эти здесь. И появляется в мешке. В данном случае там еще решетка. Вот видите, таким образом приехали на пикник. Мешок достали, полностью разборный. Решеточка, либо шампуры, как вам удобно. И вот он собирается буквально за 2-3 минуты. Происходит это следующим образом. Нет, я бы решетку не стал. Решетка нужна сверху на чайник. Ну вот видите, решеточка, она может для жесткости быть внизу, а может быть и сверху. Да, надо было суши-клеенку взять. Вот таким образом вот этот мангал. Видите, ножки зарываются в песок, либо они ставятся на любую ровную поверхность. Решеточка от чайник, допустим, в нашем случае. Можно чайник, либо кастрюльку, либо котелок. Если нет такой необходимости, можете ставить снизу для жесткости, для дров. Например, как в данном случае, да? Как вам удобно. Такой мангальчик удобный. Варится, в принципе, несложно, но работа есть работа. Вот такой маленький, компактный. Габариты любые. Но в данном случае он, по-моему, внутренняя поверхность 30 на 60. Ну, кому как удобно, любой, можете заказать любой удобный для вас.